Клиент у нас недавно делал ремонт в своем санузле и вдохновился, как обычно, картинкой из Пинтереста, готового санузла в таком стиле Сканди. Вот, я ему предложил несколько вариантов на выбор. Собственно, кирпичики, да, они есть разных цветов, разной формы, с разной обработкой края. Вот. И плитка на пол — это, соответственно, белый октагон с черной вставкой. Вот. Кстати, вставки у некоторых могут быть вообще любых цветов, там и хоть и розовые, и зеленые. Ну и здесь разница просто по размерам плиток. Остановились мы, кстати, вот на этом варианте. Очень здорово должно получиться. Вот. Будут вопросы, обращайтесь, все мои контакты будут в описании к этому видео.